Ну, шановні телеглядачі. В нашій студії появились гості. У нас Юрій Бобров, засновник та керівник акторської школи акторської майстерності Лайфстайл. Да, Доброго ранку. Здрасте. Юрій, скажіть, як взагалі так вийшло, що ви почали займатися акторською майстерністю? Як взагалі це перейшло в ваш, ваше життя? Ох, це цікавий питання. у мене взагалі перше образование, Це я закончила Хнуре Національний університет mm -hmm. радіоелектроніки. Но... Где-то на, на третьем уже курсе начал подозревать, что, что это вообще не мое и по специальности я не буду работать. То есть работал, но пошли какие-то... Вот еду на работу, несчастлив. Еду с работы, несчастлив. И понял, что нужно что-то менять кардинально. И понял, что актерский вот, факультет то, что мне нужно. Вот, в принципе, так и поступил. Да, вы учились? В Харьковской академии культуры uh -huh. у, у нас э, были три замечательных педагога: э, Борис Игорь Александрович, э, Анна Николаевна Плохотнюк и Виталий Дмитриевич Мезяк. То есть вот эти три человека как бы дали новый билет в новую жизнь, и спасибо вам огромное. Скажите, яка выставка наибольше вас вдохновляла, за вы в ней, и яка роль была ваша любимая в, в академии? Так. А, самое, вдохновляли, ну все спектакли вдохновляли а, Были очень сложные роли Вот у меня, а, мы внепланово делали спектакли а, Дуэль Марбайджива, там Азиз очень, там, Суть в том, что а, моряк, он а, облучен радиацией mm -hmm. И умрет там где-то через 3-4 дня а, И знакомится с девушкой на, на острове она об этом не знает, что он умрет, и вот вот эти четыре дня у него есть последние, вот он проводит их как бы от души. Я поняла. Да. Как возникла идея создать школу актерской мастерности? Mm -hmm. Что будет проходить в этой школе? И взагалі расскажите про лайфстайл? Да, да. Идея возникла с того, что при всей моей любви к академии, я очень люблю это заведение, для меня это... Некий такой оазис и зона комфорта такая огромная, куда я могу прийти пообщаться с, с интересными людьми. Но есть куча недостатков да, в образовании, и мне всегда, я видел эти недостатки. Я просто хотел всегда что-то изменить, улучшить, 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 и э, вместо того, чтобы я понял, что это бессмысленно, да, кричать кому-то что-то, доказывать, что так не надо, надо так, так, я понял, что нужно создать что-то альтернативное. Mm -hmm. И так возникли курсы. Я взял самое лучшее, что есть в академии, перенес это туда в, свой, в свои на свои курсы и э, добавил что-то то, что я, вот как я вижу, как должно быть. Mm -hmm. И мне очень приятно, что на курсах у нас есть такая некая семья, да. мы общаемся, пьем чай с печенюшками после, после, а, после каких-то ну, занятий, что есть а, не, ну, помимо того, что ты даешь какую-то программу, mm -hmm. обучаешь, а, ты, ты вдохновляешь людей, да, мотивируешь их на что-то и, и заставляешь их поверить в себя. Это очень важно. Я понял, что а, в, вот на начале, в начале пути, я думал, что нужно их поменять, да, улучшить, сделать лучше, а потом понял, что все это не нужно. Все, что нужно дать, это чтобы они поверили в себя, приняли себя такими, какими они есть, и их полюбили. Вот, вот, вот это важно. А измениться ⁇ уже, это уже их путь. Я поняла. Mm -hmm. А как подбирается вообще система вашей осведи в вашей актерской школе и у вас ей, например, какая-то одна методика работы там чи ви по Виталий Станиславовскому, mm -hmm. про mm -hmm. расскажите в а, Ну вот насчет методики а, я за где-то за полгода там экспериментов с ребятами я разработал. Это не хвастовство. Это на самом деле разработал очень много интересных методик, авторских методик, как воспитать профессионального актера а, в течение, вот дать ему инструменты угу. вот актерской игры, актерской профессии за полгода, всего лишь за полгода, а потом уже года два, два с половиной требуется, чтобы эти инструменты реализовать уже на практике. Угу. А, и эти эти методики они кардинально ну, отличается от классического этого образования, в то, то, что существует у нас в Академии, в Котляревского и в Карпенко-Карова. А, э, э, потерял мысль, о чем мы. Про методику работы. Про методику, да. Оттоже, а чем отличается, что вы свои привнесли новые методику работы? А, Во-первых, личностный подход к каждому. Uh -huh. Это очень важно. А, насчет, вы спрашивали еще, да, спрашивали программу. Да, да. Каждый, вот интересно, что каждый приходит и у него свои цели, свое, свои требования. Вот недавно пришла девочка, она хочет мультфильмы, кино озвучивать. И вот приходится в хорошем смысле этого слова брать и организовывать вот какое-то направление, да там микрофон ставить, брать фильмы и с ней работать, открывать в ней вот эти таланты, эти способности. И это, когда это получается. Это огромный кайф, вот когда ты помогаешь человеку, когда ты двигаешься вместе с ним. То есть программа подбирается, ну вот приходит там, например, 20 человек приходит, да, 10 человек хотят идти по этой дороге этим mm -hmm. направлением заниматься например только тренингами получать удовольствие да там от упражнений ну так на на расслабончике, да mm -hmm. а есть люди которые хотят уже примеру двигаться углубляться в профессию то есть и ты уже э, маневрируешься как ставишь к примеру этому э, э, этой группе этого преподавателя э, этой группе эту систему дать эту mm -hmm. методику то есть ну, вот подход как каждому а чего вас можно например заниматься как подкурсы до поступления в театральный да, вуз конечно можно вот у нас мы этим занимаемся есть тоже отдельное направление, mm -hmm. где а, тоже а, индивидуальный подход к каждому а, абитуриенту, кто приходит, а, программа, вот, да, это, под, подбираем программу, ее разрабатываем. И вот у нас а, девочка Аня, а, вот она едет в Киев в следующем году поступать, и две уже поступили в Академию, одна девочка поступила на бюджет научный, на а вторая на, на заочный тоже на mm -hmm. бюджет, то есть... Вот успешно все, я рад. Я разумела. А какие пары, например, у вас есть? Чем вы занимаетесь? Это, в принципе, да. те, в Академии культуры там? Да, чем? есть очень такие. Да, тоже, вот я же говорю, взял классику, взял самое лучшее, mm -hmm. да, все, что есть, и добавил различные бонусы. Там, спонтанное творчество, арт-терапия, mm -hmm. это, ну, спонтанное творчество мы вот с ребятами буквально на этих выходных вот пойдем рисовать, белый холст, mm -hmm. ну, обычный холст, покрывайте белой краской и перед вами перед вами там, куча куча каких-то красок там гуашь да и туда погружаете руки в эту краску и начинаете вот спонтанно что-то творить и вот оно отпускаешь себя мы вот отпускаешь поток своих мыслей и вот какая-то спонтанность а потом mm -hmm. идет у нас можем по этой картине рассказать о человеке, какие-то его сильные стороны, какие-то его там, проблемы, недостатки, чтобы помочь ему дальше mm -hmm. развиваться, ну, то есть открыть действительность. Я поняла. А это первый год эта школа работает, или это уже не один выпуск у вас? Да, уже третий год мы работаем, то есть уже было там, один, ну, то два неполных выпуска. То есть mm -hmm. вот так, да. А чи вы ставите выставы? Да, ставим, сейчас как раз идет постановка, вот Роза Саркисян, преподаватель, который работает тоже на этих актерских курсах, у нее свой замечательный театр де-факто есть, она вот с ребятами сейчас готовит артюф-мольер, вот очень интересная штука получится, я думаю, то есть как только что-то оно образуется, приглашаю вас. Спасибо, а скажите, как вообще происходит, например, подбор костюмов, вы это все вместе делаете? да. Да, ну к сожалению, вот да, сейчас у нас в стране такая обстановка, то есть э, сложно, да, э, финансово, поэтому как бы с ребятами как бы, кооперируемся, каждый себе. Вот, ну, тут э, уже каждый отвечает за себя, вот в этом смысле. Я заразумела, какие планы на майбутнє? Развиваться, быть успешными, э, также вдохновлять, помогать людям. Скажите, чьи есть акции до Дня, 1 вересня, Дня знаний? Да, вот как раз вот в честь вот этого праздника э, у нас в э, актерской, актерской студии Lifestyle. Mm -hmm. Мы вот с 7 сентября там, по 25 организовываем бесплатный э, мастер-класс. Каждый может желающий прийти, записаться, посетить актерские тренинги, ораторские. То есть совершенно бесплатно, вход свободный. То есть милости просим. Mm -hmm. <гум> Дякую, обовязково. Да. Розкажите, взагалі, чи були смішні якісь ситуації у вас на курсі? Я думаю, що це завжди всюди буває, серед вистав і так далі, і тому подібне. Да, на самом деле каждый день вот, э, сплош, вот занятия это сплошные смешные моменты. То есть мы даже коллекционируем там был период, когда коллекционировали какие-то смешные выражения, какие-то словечки. И да и сами ребята шалят иногда хулиганят, ну и поэтому вот, что-то выделить одно. Как так, как сейчас ничего, так, Я зрозуміла. А в вашій акторській практиці багато робіт і взагалі розкажіть, чи були якісь ваші акторські практиці, якісь смішні моменти та ситуації? Ой. Как? Сложно, сложно. Ну, Давно не порушався в такі моменти розповідання, ну. Но... Да не знаю, не могу выделить сейчас. Скажите, честно. какие эмоции и какие стан актора, на вашу думку, наикращий? Растворение. Э, растворение в, в, в том, что происходит, но при этом э, осознавание своего я. То есть, mm -hmm. что ты просто здесь играешь, что страдает, к примеру, либо счастлив, твой персонаж, а ты просто наблюдаешь. Mm -hmm. и, ну и ты как, как его. Он как марионетка твоя. Наверное, разуміло. вот это. И разразумела. Побажайте что-нибудь нашим первокурсникам, первоклассникам и, в целом, вашим студентам на майбутнє та на цей начальный год. Да, да, Я с удовольствием. <laughs> желаю, ребят, желаю вам, чтобы студентам, школьникам, чтобы вот это очень замечательное время, да, беззаботное обучение в университетах, в школах. Это такое время, когда тебе кажется, что мир у твоих ног. И я желаю, чтобы, когда вы выпустились, когда вы уже пошли в, скажем так, в жизнь, да, вышли, чтобы на самом деле так и произошло, чтобы так и было, чтобы мир оказался у ваших ног, чтобы пусть, пусть реальность разбивается, а ваши мечты, они а не наоборот. Успехов вам, ребята, и наслаждайтесь, наслаждайтесь теми Тими бізаботами годами. Спасибо. Дякую вам дуже. Дякую, що завітали до нас в гості. Отож, лайфстайл. Запрошуємо вас на безплатні майстер-класи. Приходьте, розвивайтеся. Можливо, це саме ви, це саме ваше, і ви поступите потім в вище навчальні заклади. І ваше життя буде мати смисл та сенс життя. Отож, залишайтеся з нами. Будемо говорити про 1 вересня.